Так, приехал к нам Chevrolet Lachetti. Говорит, тормоза у нее отказали. Еле-еле там тормозит. Ну-ка, да и так попросила ходовку проверить. Говорит, что-то там непонятно стучит. Жек, пошатай чуть-чуть. Слышно, да, как стучит? Сейчас мы глянем, что это стучит. Так, ну а теперь смотрим, что это стучит. Шатай. Ух ты. Ага. И сам наконечник можно рукой так попробовать тоже. А тут уже вот стяги выскакивает, он, ё-моё, там резьбы нет. Ну да. Слышишь, ну вылетело бы, колесо завернуло, наверное. Да по-любому. Ну, что у нас там по шаровой? А с этой стороны? С этой стороны рулевой наконечник. Ну, тоже. Ну, меняем его. Ага. Чего, ни тормозов нету? Шланг. Ну и переберем. И, соответственно, там выдавило, просто не видно. Резинки на суппорте, и тормозной шланг хлопнул. Ух ты ж. Да, видно. Шланги оба поменяем. Оба сразу меняем. И ту сторону. Угу. Раз один пошел, значит. Вот и второй должен будет. Ну вот это вообще, как она не убилась еще, я не знаю. Это ж вообще кино, блин. Ё-моё. Ну да. Ну как вылетело, что тогда? Ты что? В любую сторону. Ага. Так что бывает вот так вот ездит. Тетка фартовая, ей туда с этим также, помнишь? Да. С Лисопелем туда подфартила, как-то она пригоняла. Что там по задку? Нормально все. Так что вот такие вот тут, да, рулевой наконечник. Вот такие вот автомобили бывают, ездят по дорогам у нас. Ну так, в принципе, поменяем наконечники, тормозные шланги и пусть дальше ездит. Шаровые сейчас еще диагностируем. Да, посмотрим шаровые, может и их под замену.